Добрий вечір. В ефірі програма Знак оклику Я Кирило Лукеренко. Сьогодні ми говоримо про національну безпеку України, а саме про безпеку енергетичну. І саме ця галузь традиційно перебуває в перехресті політичних скандалів. Але ми сьогодні будемо говорити не про скандали, не про шумиху і оболонку. Ми будемо говорити про сутність енергетичних проблем з експертом, незалежним експертом в енергетичній сфері Олександром Нарботом. Добрий. Вечір добричу саме сьогодні. Ми звернулися до цієї теми, тому що про газ будуть говорити або говорять саме в ці хвилини в підмосковній резиденції російського президента Віктор Янукович і Володимир Путін. Ми ще не знаємо до чого вони домовилися або не домовилися. За традицією газова українська російська тема є темою е річчю дуже туманною. Вы взагали, чекаете каких-то прорывов в сегодняшней встречи? Нет, я думаю, что сегодняшняя встреча вряд ли принесет какие-то сногсшибательные известия. Скорее, она даст возможность сторонам понять, в чем же, собственно, и концентрируются проблемные вопросы. И, может быть, подумать о том, если воля, если обоюдная заинтересованность, эти проблемные вопросы снимать. Зрозуміло, наскільки я розумію, зустріч в Москві. на зустріч в Москві Віктор Янукович приїхав підготовлений минулого тижня. Він провів зустріч з очільниками Євросоюзу, і після цієї розмови президент на прес-конференції в Києві у п'ятницю заявив, що офіційний Київ має намір тісніше співпрацювати з Європою, надаючи європейському бізнесу можливість зберігати газ. В українських підземних сховищах ось що зокрема сказав Віктор Янукович впевнена в тому, що українська газотранспортна система ніколи не буде зупинятись, ніхто її не буде перекривати, що обсяги газу будуть прокачуватись в Європу в необхідних обсягах. Сховища, які є на заході, будуть слугувати якраз для того, щоб взимку можна було. Підживлювати газову систему європейську газом. За яким принципом будуть працювати сховища? Ми також зараз думаємо. Можливо, вони будуть працювати за принципом біржі газової. Це такий своєрідний буде спотовий ринок на сході Європи. Що можуть дати Європі українські газові сховища? Наскільки вони потрібні Європі? Чому э, про них стільки говорить президент, говорив і чому саме на них ми будемо говорити далі? Зупиняються саме чиновники Євросоюзу Ну, по первому довіру э, зрозуміти, що представляють наше підземне хранилища в состав з скажем, європейськими подобними э, мощностями. В Європі сумарна мощність підземних хранилищ газу э, чуть більше 90 мільярдів. 93, если не ошибаюсь. У нас 32 миллиарда. То есть в совокупности это дает достаточно большой объем ресурса, который может храниться в этих подземных хранилищах. И в целом украинские хранилища это четверть, по сути дела, то есть объединенной мощности. Понятно, что потенциал очень большой, потенциал, который интересует наших и российских партнеров, ну и европейцев, поскольку расположены большей частью этих хранилища в непосредственной близости от западной границы Украины. И таким образом, они действительно могут быть опорными для обеспечения восточной и юго-восточной части Европы. Но весь дьявол в деталях. Да? Вот рассуждения президента могут быть интересны, если некоторые, ну, скажем, возможности для развития нашей газовой инфраструктуры все-таки будут обеспечены. Да? То есть и эти возможности обеспечиваются не консорциумом. Вот самое интересное в этом, что тема консорциума, она никак не связана, или даже сказать с точностью, да наоборот, связана с эффективной работой нашей газовой инфраструктуры. Ведь если говорить об эффективности ее использования, то точно так же, как и в других сферах, создание некого дополнительного управляющего инструмента, а логика у российской стороны, она чуть глубже заходит, она не только касается вопроса управления, она, в общем-то, сориентирована и на владение, на контроль полный то эта дополнительная надстройка управляющая никак не гарантирует качество и эффективность управления. Наоборот, может создать такую, такую модель, такой формат управления, при которой только российский газ будет попадать в эту систему, и только российский газ может дополнительно храниться в подземных газовых хранилищах для эффективного использования нашей инфраструктуры, для того, чтобы размышлять о возможности создания там, спотовой биржи или газового хаба, или создания то есть, как бы диверсифицированной модели газопоставок как украинских потребителей, так и большого количества потребителей Восточной и Южной Европы, нужна совершенно иная модель. Нужна диверсифицированная модель с необходимыми обеспечениями разных режимов, в том числе то есть, как бы, и части реверсных режимов, которые никак не вписываются, скажем, в модель, которую видят из Москвы. Мы же, скажем, то есть, размышляя о той или иной степени эффективности в других отраслях, не размышляем о том, чтобы составить консорциум, скажем, управляющий нашими ракетостроительными активами. Да? То есть нормально Южмаш справляется с этими задачами. Или там Антонов работает, то есть и качество разработок достаточно высоко. Да, нам нужно двигаться дальше, но то есть нужно двигаться в первую очередь туда, где это выгодно с точки зрения продажи нашего продукта, продажи наших услуг, да? но никак не сужение возможности их оказания. Да? То есть я говорю, что никаких тезисів в односінне создання консорціуму, скажімо, ракедостроєння ми не слишли. Да? І, і розумно, да? то есть на самом деле. Тобто зараз існує, ми можемо говорити про дві полярні позиції: про е, образ майбутнього української газотранспортної системи, які пропонують з російського боку, да. і образ, який пропонується з Європи. Кіно ну, є звичайно українські пропозиції. От. Щодо європейського бачення. А сьогодні опубліковано інтерв'ю Єврокомісара з питань енергетики Гюнтера Етінгера. Це інтерв'ю опубліковано в газеті «Комерсант України. Ви його читали, угу. і в цьому інтерв'ю, зокрема, виходить, що Україна вона не зовсім зацікавлена, не зовсім задоволена. Саме Європ... тим, що пропонує Європа, тобто на переговорах з Європою Україна каже, що ми не зовсім зацікавлені вашою пропозицією, і от як на питання журналіста стосовно цього відповідає пан Етінгер, український уряд заявляє про відсутність вигоди від членства у єдиному енергетичному співтоваристві. Наскільки коректні такі заяви? Я погоджуюсь, що участь в енергетичному співтоваристві має приносити країні якісь вигоди, але Україна вже користується цими перевагами. Стали реальністю реверсні поставки газу з Європи. З'являються усе більше можливостей для використовування ваших підземних газових сховищ в разі застосування правил єдиного енергетичного співтовариства. Роль сховищ як частини європейської інфраструктури зростає. Нагадаю також, що у січні в Давосі було підписано контракт між вашим урядом і Шел на розробку сланцевого газу. Тобто в переговорах з європейськими партнерами Україна показує, що вона не зовсім задоволена тим, що їй пропонують, а їй відповідає Європейський комісар, що є принаймні два дві вигоди. Одна, ну, насправді обидві потенційні: одна це газотран... підземні, використання підземних сховищ, а друга Уже є угода з Шелом. Скажіть, будь ласка, от е, ви погоджуєтеся з тим, що пан Еттінгер сказав? Це плюси, реальні? Ну, я би сказав, що те вот інтерв'ю, яке ми могли читати сьогодні, то есть в комерсанті, не в повній мірі мережа до кінця всі аргументи європейської сторони. Я би навіть рекомендував внимательному. телезрителям почитать статью авторства господина Оттингера, которая была опубликована в пятницу в зеркале недели то есть там эти преимущества раскрываются я бы сказал более полно и основное преимущество если говорить в особенности о вопросах национальной энергетической безопасности и интересах потребителей состоит в том что если украина будет двигаться и адаптировать свое законодательство но что особенно важно и модель рынка будет адекватна, то есть трем энергетическим пакетом европейских директив, то в конечном счете, то есть после адаптации рынка, украинский потребитель будет иметь возможность не только видеть на рынке разных игроков, которые будут конкурировать между собой, предлагая газ, и это будет работать на понижение стоимости как газа, так и электричества, но и будет иметь возможность непосредственно выбора поставщика. То есть то, о чем то есть в данном интервью, скажем, еврокомиссар не сказал. И Украина здесь должна эту выгоду, это преимущество то есть понимать и понимать то есть в первую очередь. Потому mm. что все остальное ⁇ это налаживание работы инфраструктуры, ее синхронизация с европейской, обеспечение возможностей э, поставок газа из разных источников. Но это, в общем-то, для широкого круга потребителей вещь не столь прямо ощутимая. Он видит конечный результат или цена для него может быть действительно, то есть в долгосрочной тенденции быть более выгодной и снижаться в долгосрочной перспективе, потому что в краткосрочной она искусственно сдерживается, то есть на уровне перекрестного субсидирования, что ставит в весьма сложное положение нашу компанию нефтегаз и вообще всю нефтегазовую отрасль в целом. Вот. Но, вы знаете, то есть, мне кажется, очень интересная ваша ремарка, которую вы предварили э, цитату господина Отингера. Вы сказали э, о том, что есть позиция России, есть позиция Европы, и есть позиция Украины. Так вот Мне кажется, что с позицией Украины как раз самая большая проблема. То есть позиция Украины сегодняшняя, та, которая сегодня находит свое отражение в том числе в заявлениях президента и некоторых представителей энергетического сектора показывает, что скорее это есть некая производная от позиции или от предложений, то есть России. И это самое то есть неприятное, что то есть сегодня могут наблюдать эксперты, потому что то есть как таковой рельефной стратегической позиции Украины не выстроено. И Украина сама должна ответить на вопросы, а что она может выиграть от участия в европейском энергетическом сообществе. То есть какие есть элементы того, в чем нужна то есть действительно помощь от европейского энергетического сообщества. У нас часто звучит такая расхожая фраза. Вот европейское сообщество энергетическое, да, то есть как организация, никак не мешает реализации проекта «Южный поток». Да? То есть такое спекулятивное заявление, которое очень часто приходится слышать. Но знаете, то есть и нет такой задачи. Это задача совершенно других структур анализировать те или иные проекты. Это уже скорее, то есть руководство Евросоюза должно анализировать. Но здесь в своей в своем интервью господин Нотингер тоже об этом говорит. Он говорит о том, что э, у нас нет ни инструментов, ни задачи мешать каким-то проектам. То есть любой проект, ну он правда там не раскрывает, что любой проект, который заходит в Европу, он все равно должен отвечать вот тем требованиям, о которых І говориться в трьох пакетах європейських директив Это равний доступ до мощности мощності доступ третіх сторон. То есть любой поставщик може в этом случае рассчитывать, что що не только російський газ то есть будет в этой трубе, но и то есть, газ інших поставщиків. Ну насправді в своєму інтерв'ю Еттінгер говорив і про те, що вони європа бачить українську газотранспортну систему як гнучку. Систему не таку, яка присвячена виключно транспортуванню, але й таку, що а, в яку включено видобування mm -hmm. в, в майбутньому, наприклад, mm -hmm. сланцевих покладів, а також реверсні реверс, реверсне транспортування. Саме це mm -hmm. я так розумію, європейська позиція гнучка система, яка не тільки просто з одного боку в інший переганяє газ, але і е, намагається якось балансувати іншим. Газом і я хотів би ще зупинитися на ще на одній цитаті Етінгера, який е, говорить про, е, про бачення Європою, е, який міг би бути газотранспортний консорціум. Чим з точки зору ЄС тристоронній консорціум вигідно відрізняється від двостороннього для ведення газового бізнесу. Потрібно, щоб хтось виробляв газ, щоб хтось його споживав і хтось здійснював транзит. І логічно, щоб у цьому консорціумі були представлені усі три сторони: продавець, покупець і транзитер. Це буде кращою гарантією того, щоби одного дня хтось із трьох не вирішить заблокувати систему, і що ваша газотранспортна система залишатиметься затребуваною. Отже, що вигідніше в Україні: двосторонній консорціум, який пропонується з Росії з російського боку, чи тристоронній, який все одно наполягає в якому Європа. Ну, Во-первых, не хочется спорить с еврокомиссаром, то есть он все-таки человек, облеченный высоким доверием и полномочиями, но, строго говоря, участие трех сторон э там, в управлении или во владении то есть нашей инфраструктурой, но не совсем э отвечает то есть, тем э трем пакетам э европейских директив, то есть, собственно говоря, разделение это те условия, которые должны обеспечивать имплементация второго пакета, так называемый unbundling. То есть и подразумевает то, что поставка газа – это дело одной компании, а транзит и транспортировка – другой, добыча – третий. А потребители, ну как бы как потребители вообще в этом должны участвовать? Потребитель должен выбирать только того, у кого он купит газ. А инфраструктура должна э, быть открыта для доступа всех сторон. То, и то тех, тысяч... кто добывает сланцевый газ, и тех, кто добывает газ на шельфе. Да? Я напомню, что здесь тоже прошел конкурс и выиграл серьезный консорциум во главе с э, ExxonMobil. И, возможно, Венка то есть, как бы начнет свои операции, тоже продемонстрирует какие-то темпы то есть, э, получения природного газа с шельфа, там, скажем, э, не очень глубоко. Мы очекуем что шеврон, подпишет по шеврон, я надеюсь, подпишет соглашение о разделе продукции по Олесской площади. Да, таким образом мы понимаем, что то есть, могут меняться конфигурации рынка. Но вот эта гибкость, да? И возможность равного доступа и работы этой инфраструктуры так, чтобы эта гибкость была обеспечена, вот основная задача сегодняшнего дня для Украины и для Европы. И для этого не нужен консорциум. То есть нужно выполнить то, о чем говорила Украина, когда подписывала в 2009 году инвестиционный меморандум. И потом это очень четко сформулированы, сформулировали свои инвестиционные декларации, то есть международные финансовые организации, а именно Европейский банк реконструкции и развития, Европейский инвестиционный банк и Мировой банк реконструкции и развития, которые сказали, что для того, чтобы, то есть мы могли обеспечить программу э, финансирования э, модернизации украинской э, ГТС, нужно, чтобы была создана отдельная компания с отдельным балансом, с отдельными договорами на прокачку, то есть, соответственно, на оказание услуг. И это касается не только э, поставщиков внутренних, или там, потребителей внутренних услуг, да, но это касается и контрактов на транзит, то чего сегодня у Укртрансгаза нет. То есть нужна независимая компания, э, нужен такой формат ее развития и управления, который позволит действительно то есть вот все эти вещи обеспечить. И тогда будет совершенно понятно, что никакой консорциум, никакая аренда, то есть ничего не нужно. Нужна, возможно, то есть как бы углубленная приватизация, которая даст возможность Украине сохранять за собой контрольный пакет, а дальше диверсифицировать собственность так, чтобы не было крена в ту или другую сторону. И более того, я хочу, опять же, то есть адресовать наших телезрителей то есть к интервью господина Оттингера, и он там говорит. О том, что возможно интерес к участию в такого рода проекте могут пред, э, проявить и финансовые структуры, да, фонды разного рода, то есть, как бы страховые компании, у которых э, есть достаточно большой объем средств. Причем э, их вполне устраивает длительный э, характер то есть возврата инвестиций, да, то есть, что обычно то есть, в инвестициях в инфраструктуру является доказанным фактом. То есть многие добывающие компании сегодня не очень стремятся инвестировать в инфраструктуру и Газпром в этом отношении редко, исключение. Фактично Этингер, да. анонсует участие Европейского капитала. Он говорит о такой возможности. Более того, то есть он подчеркивает о том, что все равно инициатива должна принадлежать Украине. И только Украина сама должна определять, то есть кому будет принадлежать эта система, то есть кто ею будет управлять и, соответственно, то есть на каких принципах она должна развиваться. Наскільки нинішнє становище України я маю на увазі борги, про які е, було заявлено про 7 мільярдів боргу за газ, наскільки воно сприяє чи не сприяє переговорам стосовно газотранспортного консорціуму чи системи, чи майбутнього ну, давайте скажемо так, що то крім цього 7 мільярдного счета, «Нефтегаз» має достатньо великий букет і других долгів, то як зовнішніх, так і внутрішніх, і вообще ця компанія по своїм фінансовим... финансовым параметром, то есть напоминает такую, то есть хронического банкрота. И думаю, что лучшее, что можно сделать с этой компанией, это глубоко реструктуризировать, оставив долги тем, кто их делал, да, а именно государство С позволения государства создавались эти долги, и государство брало на себя ответственность, поручалось за эту компанию. От активи должны, то есть, заработать ну несколько уже в других моделях, не будучи обремененними долгами. Іменно така перспектива може дати совершенно другой эффект ефект этого цього сектору. Про майбутнє нафтогаза говорив минулого тижня Віктор Янукович. Ми можемо mm -hmm. зараз прослухати його цитату. Про майбутнє нафтогазу. він спочатку сказав, що Нафтогаз в себе вбирає борги, тому що Українська влада не хоче, щоб українські громадяни платили за газ його справжню ціну, дорогу, от ну або ага. штучну дорогу ціну, ага. от а і в той, той же час президент говорить про майбутнє Нафтогазу. Будь ласка, цитата, лібералізація газового ринку. Вона вже давно назріла, тому ми розглядаємо питання зараз демонополізації. Газового ринку України. Коли ми це питання вирішимо, тоді, коли як кажуть, ми зберемо в купу всі ці питання, і ми побачимо, що ми збалансовано зможемо прийняти рішення. Яке може бути рішення, крім того, що ви кажете: борги державі а прибутки? Ну, я не знаю, кому. Очевидно, обранным. Або на кращим. на Ну, знаете, я могу только поиронизировать. То есть здесь есть, э, ну, во-первых, замечательные слова. да, Либерализация, демонополизация. То есть, в общем-то, это все тот стандартный пакет рекомендаций, который действительно приводит к более высокой эффективности э, отрасли. Но весь диалог в деталях. То есть если долги государству, а активы так называемым новым эффективным собственникам, то есть подразумевая, что это то есть, есть, конкретный список этих собственников, то есть как и э, нынешних владельцев облгазов или там облэнерго, то есть, или генерирующих, Генерирующих мощностей, ну может быть тех, которые сегодня заявили о приобретении завода да, Лукойл. одесского нефтеперерабатывающего. То есть Лукоил владел некоторое время этим заводом, а вообще большей частью это было владение Украины. Вот. Поэтому то есть, это активы, которые создавали в общем -то, украинским народом, то есть, как бы, отталкиваясь от тех возможностей, которые у народа были за длительный период развития то есть, экономического комплекса Украины. Вот. Поэтому то есть, как бы, вариант избранных эффективных собственников ну, точно не приведет ни к демонополизации, ни к либерализации. То есть, это будет, знаете, то есть, как бы, туман, за которым то есть, откроется еще более неприятный рельеф. Если сегодня Український потребитель не платить високої ціни за газ. Я почортую, не платить, Да то уж тоді то точно буде український потребитель, прежде всего громадяни платить сполна за все. Дякую. Я дякую вам. Це у нас все на сьогодні. У нас в гостях був Олександр Нарбут, незалежний експерт в галузі енергетики. Всього найкращого, до побачення.